Здравствуйте, с вами Юрлов Илья. Разбираем билеты для 10 класса лицея номер 22 города Новосибирска. Билет номер 9. Преобразование произведений тригонометрических функций в сумму. Давайте сразу начнем выводить эти формулы. Для этого мы запишем косинус альфа плюс бета, подготовительный этап выполним, равно косинус альфа на косинус бета минус синус альфа на синус бета. Здесь далее мы запишем косинус альфа минус бета. Зачем? Сейчас увидите. На косинус бета плюс синус альфа на синус бета. Сейчас, если мы первую строку сложим со второй строкой, то вот это слагаемое синус альфа на синус бета, здесь оно у нас минус синус альфа на синус бета, а здесь плюс синус альфа на синус бета. Они уйдут. И у нас останется только произведение косинусов. Собственно, вот к этой формуле мы и движемся. Косинус альфа на косинус бета получится в правой части синуса, я уже не пишу. Они сложились, поэтому здесь будет двойка. Вот, мы двигались к этой формуле, и уже третьей строкой мы фактически ее получили. Слева будет косинус альфа плюс бета плюс косинус альфа минус бета. Вот и вся формула. Теперь, если мы вот эту левую часть разделим на 2, двойка уйдет из правой части в левую. Все, больше здесь выводить нечего. Мы можем точно так же получить произведение синусов. Ровно из этих же двух строк, но если мы их будем не складывать, а вычитать, тогда у нас при вычитании косинусы уйдут, а синусы останутся, получится минус синус альфа на синус бета, минус еще один синус альфа, то есть в правой части минус 2 синус альфа на синус бета, в левой части косинус альфа плюс бета минус косинус альфа минус бета. Левая часть, правая часть, все вроде бы есть. Минус 2 перенесется влево. То есть мы можем вот так записать. Минус 2. Отсюда она уйдет. Вот у нас формула. Синус альфа на синус бета равно косинус альфа плюс бета минус косинус альфа минус бета делить на минус 2. Формулу произведения синусов мы получили. А теперь вопрос. Как нам получить синус альфа умножить на косинус бета? Давайте вспомним, где эта вещь, вот это произведение встречается, в какой формуле. Это у нас встречается в формуле синус суммы. Синус альфа плюс бета равно синус альфа умножить на косинус бета. Вот она, то, что нам надо получить. Плюс синус бета на косинус альфа. Ну и логично, что нам надо избавиться от синус бета на косинус альфа. Нам было бы неплохо, чтобы тут стоял минус еще, чтобы сложить еще с какой-то формулой. Я запишу то, к чему мы стремимся. Вот к чему мы стремимся. В какой формуле это есть? Понятное дело, что это есть в формуле синус альфа минус бета. Синус альфа на косинус бета. А теперь мы просто сложим первую строку и вторую строку, и сразу получим формулу произведения синус альфа на косинус бета. Здесь в правую часть по традиции пишу будет синус, 2 синуса альфа на косинус бета равно. И в левой части просто сумма синус альфа плюс бета умножить на, плюс синус альфа минус бета. Вот такие дела. Двойку переносим в левую сторону. Точно так же делим на 2, отсюда она уходит. Вот у нас формула произведения синуса альфа на косинус бета. На этом по этому билету все. Он достаточно простой. Единственное, вам надо помнить, где взять вот такое выражение синус альфа на косинус бета. Вот из этой формулы синус суммы. Где взять произведение косинусов? Вот из этой формулы. Произведение синусов тоже у нас берется из косинуса суммы. На этом у меня все. Подписывайтесь на видео. Скоро будут разборы задач из ЕГЭ, а также разборы новых билетов для 10 класса. Всего доброго!